Так, всем привет. Давненько не было у меня новых влогов на канале, и вот думаю, дай запишу. Тем более подвернулся случай, поломался стеклоподъемник, и вот тут буквально не двигается никуда стеклышко. Я уже открутил 3 винта вот тут, которые на ручке были. Вот, снимаю его. Снял вот тут заглушку, тоже была. Вот они. И теперь осталось. Сейчас вам покажу, как она вот. Она просто не двигается никуда. Вот. Стекло. Вот так вот застряло на таком моменте. И я вот кручу ручку, и ничего не происходит. Также вот уже снял ручку. Вот такой из проволоки сделал крючочек и снял, собственно, клипсочку, которая была вот вставлена до конца в эти пазы с другой стороны. Отодвинул слегка отвертку вот эту пластмассовую заглушку и достал кончик клипсочки и просто его поддел, и он отвалился. Вот, ну теперь снимаем карту осторожно. Ну вот, отодрал все клипсочки. Походу 2 таки сломал. Вот раз. Вот 2 осталось. Но все остальные аккуратно снялись. Такая вот общая картина. И будем сейчас... Это все в битуме, конечно. Там хорошо залито. Надежно. Сейчас будем смотреть, что не так с вот этим всем системой. Значит, что-то работает, но непонятно как. Отрываем девственный скотч от оригинальной шестерочки. И смотрим, что же тут. Распаковочка прям. Жигуленка. Опа. Так. Ого. Ну, в общем, какой-то из тросиков оборвался, наверное, тут который. Слава богу, что стекло не улетело. У меня один раз в Волге я захлопнул. И все стекло просто вщик вниз. И на мелкие кусочки. Причем разбилось вот на таком уровне. Часть на водителя даже попала. Так, смотрим. Ага. Вот. Что-то тут сломалось. Ладно, сейчас будем смотреть, изучать. 3 hours later. В общем, прошло несколько часов, разобрал стеклоподъемник, и оказалось, что стекло вывалилось из-за этой резиночки. И вот эта штучка, которая держит, была отдельно. И была еще согнута Г-образно, вот тут вот. Я ее разровнял, открутил от этого, разровнял, полил бензинчиком и вот снова вставил. Надеюсь, не будет вылазить. Не знаю, посмотрим. Ну, собственно, сейчас собираем все обратно, и все работает, в принципе. Туда и обратно. Туда и обратно. Вот так вот. Все. Пока.